Здравствуйте, дорогие друзья! Сегодня мы приступаем к изучению поисковой системы Яндекс. Сегодня будет обзорный видеоурок, подготовленный на основе различных источников. Я прочитал много книг очень авторитетных авторов, очень интересных книг, сгруппировал все сведения, и у меня получился вот такой вот материал. Сегодня мы посмотрим эти разделы обзорно, и примерно раз в неделю будут появляться видеоуроки конкретно по различным элементам. Итак, система поисковая Яндекс, базовые возможности, результаты поиска, расширенный поиск, как правильно составить запрос, язык запросов, конкретный поиск и сервисы Яндекса. Посмотрим, что они в себя включают. Базовые возможности. Правильный запрос, фраза, джокер, любые из нескольких слов, предложение, исключить слово, на языках различных, документы определенного формата. Результаты поиска. Поисковая форма, сортировка, связанные запросы, другие поисковики, документ, наличие результатов в службах Яндекса. Расширенный поиск. Я ищу на сайте в регионе слова страница. Язык запросов. Поисковый контекст, морфология, документные операторы. Так, ну это пока рано. Точное совпадение, совместная встречаемость, исключить слова, расстояние между словами, порядок слов, найти любое из слов, сложные запросы. Морфология. Учет морфологии. Еще точнее. Документные операторы. Их очень много, и мы остановимся подробно на всех. Каждому будет посвящен отдельный видеоурок. По окончании просмотра видеоуроков вы станете профи поиска в Яндекс. Для вас не будет невозможного. Самих операторов не очень много, но в зависимости от того, каково их сочетание, получаются разные результаты. Итак, документные операторы: поиск в заголовках, в тексте ссылок, в ключевых словах, в описании, файлы в изображениях, в подписях к изображениям, на определенном сайте, ссылок на заданный ресурс. Поиск в группе страниц, поиск по всем поддоменам и страницам сайта и так далее. Не пугайтесь, несмотря на то, что всего очень много, по отдельности все это очень просто. Конкретный поиск. Людей, документов, вакансий, услуг, рецептов, частных объявлений и так далее. Ну и заключительные сервисы Яндекса. Статистика ключевых слов, Яндекс новости компании, Яндекс для бизнеса. Вот и все. Итак, мы завершили вводную обзорную часть наших видеоуроков. В дальнейшем мы постепенно, потихонечку будем осваивать материал. В следующий раз мы будем обсуждать правильный запрос, правила составления. Спасибо за внимание. До новых встреч.